Боб Плей. Привет, кот. Привет, кот Кузя. Я же не кот Кузя, я Кузя Лакомкин. Я могу помочь. Что тебе надо приготовить? Рыбу? Ну, конечно, рыбу. Суп из рыбы мы приготовим. Оп. Да это же не суп с рыбой, это обычно. Угу. Ну попробуй, это же вкусно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тьфу, невкусное. Как это невкусное? Ням-ням-ням-ням. Нормально все. Приготовь мне рыбный суп. Ну хорошо, буду. Да, суп готов. Правда? Я обожаю суп с рыбой. Еще мне приготовь суп с капустой. Хорошо. Ну все там. Суп готов с капустой. Что, правда? Я обожаю. Ребята, ставьте лайки. Кто тоже любит пить суп из капусты. Всем пока-пока. Подпишись на канал. Скоро новое видео.